Спи, товарищ Бахтин, под спудом. Спи, товарищ Бахтин, под спудом. Можешь снять свою маску, под которой Иерусалим, встречающий свою Пасху. Можешь закончить свой карнавал. Из Бразилии привезли нам сальсу. Румба взрывает темное небо. Ты же просто садись в салазки, забирайся на самую высокую гору в своем или ставшем своим Саранске и катись, что есть мочи вниз. Пусть в промельк все несется, как в сказке. Восхищает дух, пролетают деревни и села, и крещендо разгоном взрывает слух. Так не видно лица другого, и не слышен голос его. Потух. Только свист проносящейся жизни. Нет другого. А сам ты был ли? Вот свернулся калачиком маленький Миша. Баю-бай, спи уже. Спи, товарищ Бахтин, под спудом.